Начнем наш обзор с классического очага от компании Electrolux 1020LS. Он легко вставляется в корпус портала и готов к использованию после подключения к электропитанию. С помощью дистанционного пульта управления можно регулировать яркость пламени и можно регулировать громкость звука потрескивания дров, есть имитация в данной модели. Также управлять работой тепловентилятора, который встроен в данный очаг. Вы можете выставить на мощность 1 кВт и мощность 2 кВт с помощью пульта. Для декорирования классического очага 1020LS используется натуральный уголь. В комплекте для удобства идут перчатки, чтобы вы не заморали свои ручки. На корпусе очага дублируются кнопки управлением тепловентилятора мощностью на 1 и 2 кВт, а также кнопка включения самого очага. Следующая модель, которую мы рассмотрим, это очаг 3020LS. Он имеет диагональ 31 дюйм и габаритные размеры 762 мм на 537 и глубина 228. С помощью дистанционного пульта управления можно регулировать яркость пламени и можно регулировать громкость звука потрескивания дров, есть имитация в данной модели. Она очень здорово помогает расслабиться после насыщенного дня и помогает перенестись в чащу леса. В данном очаге идет имитация горящих поленьев. Они очень хорошо структурированы и прорисовываются вручную. В зависимости от того, насколько ярко вы выставите пламя, также ярко будет гореть и они. Управлять работой тепловентилятора, который встроен в данный очаг. Вы можете выставить на мощность 1 кВт и мощность 2 кВт с помощью пульта. На корпусе очага дублируются кнопки управлением тепловентилятора мощностью на 1 и 2 кВт, а также кнопка включения самого очага. Это очень удобно, если вам необходимо выключить прибор, поскольку вы, допустим, куда-то торопитесь, а пульт никак не можете найти. Очаг Electrolux 2520LS по характеристикам полностью похож на очаг 3020LS. Их отличают лишь габаритные размеры. У данной модели ширина составляет 610 мм, глубина 205 и высота 442 мм. Самая необычная модель – это Caminetta 20LS. Она не имеет пламени, не имеет пара, здесь просто горящие поленья, которые раскрашиваются вручную. Они подсвечиваются, и их яркость можно регулировать. Также имеется звук потрескивающих дров. Завершающей моделью в нашем обзоре будет панорамный очаг от компании Electrolux 2620 Sherry. Передняя часть имеет четко выраженную округлую форму. Ширина у него составляет 693 мм, высота 590 и глубина 250 мм. Также имеется очень красивая выкладка под кирпич, которая помогает создать 3D-эффект. Как вы можете видеть, тление поленьев очень реалистично. Оно практически не отличается от того, как они горят в живом огне. Все очаги представлены в торговом зале.